Привет, дорогие подписчики! Сегодня у нас очередная коробка от Делимобиля. Renault Captur, коробка вариатор GF015E. Вводные данные... Сейчас потише сделаем, чтобы нам не мешали. По вводным данным есть уже ошибки по низкому давлению. Вот, я так понимаю, что она уже там подбуксовывала ремень. Сейчас будем вскрывать, смотреть. Вот, но, как практика показала, с машинами, прокатными машинами появляются такие, скажем, немножко особенные поломки, поэтому вполне возможно здесь тоже что-нибудь интересное увидим. Поэтому давайте смотреть. Классический датчик поломанного вариатора. Так, классический поддон, классически сломанного вариатора. Прям, блядь. Так, давайте подытожим по вариатору от Renault Captur. Так, ну, здесь. Первое, что нам нужно, это конуса ремень, поскольку они запиленные, ну тут видно и так, да, то есть все задрано, ремень в соответствующем тоже состоянии. Этот конус такой же он. Так, ну в общем это одна общая позиция, то есть комплект конусов с ремнем. Далее по корпусу износ посадочных мест, где работают подшипники этих конусов, то есть ну здесь прям видно ступеньки, выработка. Здесь и одно место на задней крышке, вот здесь вот тоже. Так, далее, это только касаемо по тем самым корпусам. Меняем комплект комплект фрикционов и стальных дисков, поскольку они подгоревшие. Ну, вот видно, да? Это, в принципе, последствия быстрых стартов. Комплектом идут фрикционные, комплектом идут стальные диски, и отдельно идет упорный диск. Он в комплекте не идет, то есть это тоже отдельная позиция, он тоже подгоревший. Так, дальше. Насос надо растачивать и, ну, соответственно, ставить ремонтный клапан, поскольку он задранный весь, еле достал. Посадочное место вот здесь еле шевелится, клинит. Так, далее что? По гидроблоку по результатам тестов надо будет растачивать 4 клапана. Не знаю, может, ну, снимем на всякий случай какие. .4, 0.2, 0.9 и 0.1. Это по итогам вакуумного теста. Что нам еще потребуется? Нам потребуется комплект фрикцион, заговариваюсь, комплект тефлоновых колец, то есть всех, которые тут есть. 2 фильтра, внутренний и фильтр картридж. Так, и по-моему, все. Все.